Имеем ордер на жилье, но не можем провести свет. С такой проблемой столкнулась Ирина и жители дома по улице Шапской, 77А, которые в 2013 году получили жилплощадь от Белгороднестровского морского порта. Канализацию люди проводили сами, а вот с электричеством все оказалось сложнее. Как рассказывает женщина, она неоднократно обращалась к руководству порта, но помощи так и не получила. Полноценно провести ремонт невозможно из-за необходимых коммуникаций. По словам девушки, она с матерью и маленьким ребенком на данный момент проживает в однокомнатной квартире. С наболевшим вопросом пришла к мэру на прием. Мы готовим обращение от себя, поскольку у нас есть уже, у нас есть звернение, мы готовим от себя на порт, пусть они нам четко дают э, по этой ситуации объяснение, что они делают, что они собираются делать, и мы продолжаем этим вопросом заниматься. Также на прием к мэру пришли обеспокоенные предприниматели, работающие и торгующие в мафах, расположенных по улице Московской. Инициативная группа решила из первых уст узнать, в каком направлении движется вопрос о демонтаже и какие меры планируют предпринимать местные власти. На самом деле сделано было все неправильно изначально, но не вы в этом виноваты, будем так говорить. Да? Не вы это делали и не вы готовили эти документы. А пострадавшая сторона в конечном итоге оказались люди. Та же аналогичная ситуация, как тот неблагополучный застройщик, который построил, отдал, не подготовил документы и убежал. А теперь мы должны решать этот вопрос, потому что пострадали люди. И здесь получается аналогичная ситуация. То есть понятно, что было принято решение оно не просто так было принято на основании изучения там вопросов, не столько там, почему, наверное, с вами не общались, наверное, потому что больше изучали документы. И вот на основании этих документов пришли к такому выводу. Но углубившись как бы глубже в эту проблему, поняв, что там происходит на самом деле и насколько это серьезно все, и для людей, которые там находятся, и действительно в сегодняшнее наше такое тяжелое время имеют возможность таким вот образом себе заработать. Это не те, допустим, может быть, люди, которые там строили или там Продавали а те, которые сегодня там работают. Меня больше интересует, да, в конечном итоге, только э, э, персональное место работы там 20-30, там, сколько там человек на сегодняшний день, которые имеют работу. И на сегодняшний день 30 человек обеспечить работой, это, это не так э, легко уже вот в таких в сегодняшних реальных, да. Поэтому мы, я так понимаю, что вы пришли с обращением и с письмом, так? Ну да, письмо мы зарегистрировали. Вот. Мы нравится. на основании этого письма создадим еще одну комиссию, которая должна будет сделать свои выставки, и мы на основании этих выставок, выставков, я думаю, что решим вопрос все-таки, чтобы киоски эти там оставались. И таких проблемных вопросов у горожан накопилось немало. С какими трудностями сталкиваются сотрудники скорой помощи, об этом тоже говорили на приеме. Или, к примеру, многоэтажный дом по улице Солнечной, 13В, где владельцы квартир так и не могут заселиться. Понимая, что они самостоятельно не могут решить создавшуюся проблему, обратились в горсовет. Суть проблемы. Первое – это земельная вот. Э, были мы, э, застройщик нам сказал э, все вопросы к вашим местным властям. Надо, чтобы они типа, признали доллар в суперфиксии Дисней, который там уже он закончился. Вот, я, я был у Уси Дмитриевича, он сказал, что вот, в этом плане типа, ну, это, это должно все помочь, все решить. Второй вопрос. Э, получили мы декларацию о сдаче дома этого. Вот. Замовный был департамент капітального будівництва ну, на Одесской області. Вот. Оказалось, що там у нас очень великі проблеми по рельсу, э, э, по, по ліфтам, по газу, ну, тобі, в общем, все кроме, ну, кроме этого канала. Я позвонил э, начальнику. Капитан Бутинист вот его звонил этот телефон кто подписывал эту декларацию uh -huh. вот. и спросил как же сдали дом если вот uh -huh. там ничего ну, не сделано только одна коробка труба uh -huh. сделана он сказал что все вопросы э, к вашим местным властям они препятствуют подключению uh -huh. это я буквально 10 минут до нашей встрече вот uh -huh. я звонил представлял uh -huh. понимаешь что это что за телефон вот ну такая вот проблема с какими бы проблемами ни сталкивались пришедшие на прием граждане, их объединяет надежда, что им помогут. Ну а как дальше будут развиваться события и решаться ли их вопросы, узнаем в скором времени. Татьяна Карпенко, Виталий Солодухин, Бессарабия ТВ